Вот так работают наши сибирские камины. На всю мощь. Полная охапка дров. Закинул, и красота вон. Какая температура. Чувствуется сразу, как он греет. Натуральный огонь. Не то, что эти ваши под стеклом, европейские. Толку с них никакого, с этих каминов. Никакого чувства нету. Ничего не ощущаешь. А тут очищается все. Красота. Вот так должен работать камин. Наши зверьковские камины. А не европейский хлам. Вот так вот. Тут можно и шашлыки жарить, и что угодно делать в этом камине. Прямо дома, не отходя на улицу, даже не ходить не надо никуда. Прямо здесь можно все жарить и балдеть, как говорится.